Доброго дня. Доброго дня, шановні колеги та ваші гості. Сьогодні ми зібралися на нашу таку онлайн-зустріч. Я думаю, що вона буде не менш цікавою, чим би це проходило наяву. Ми хотіли б сказати декілька слів про те, де ми знаходимося, наш район Новопсковський район. Розташований на півночі Луганської області тай має близько 1623 кілометрів, У нас проживає близько 35 тисяч чоловік. У нас дуже чудова природа. Розташована наша місцевість у лісостеповій зоні. Є в нас і річка, і гори. Дуже багата, багатий наш край на історичне минуле. Про все це нам би хотілося розповісти більш ширше, але це буде можливо темою нашої якоїсь другої зустрічі. А сьогодні ми зібралися для того, щоб налагодити е, зв'язки співпраці та напередодні великої дати перемоги у відданій війні поспілкуватися з нашими та вашими. Гостями ветеранами, у нас в залі присутні заступник директора по роботі з дітьми Новосковської ЦБС Пакаєва Надія Михайлівна, голова районної ветеранської організації Сусюк Микола Степанович. А також наші шановні ветерани, злобуков, свирит Апанасович. Василенко Тихон Павлович, Янченко Іван Єгорович, Сергієнко Апанас Пилипович та Дмитренко Марія Семенівна. І запрошені у нас е, учні нашого місцевого аграрно-професійного ліцею і вихователями. А зараз я хочу передати вам слово, дорогі колеги, щоб познайомитися з вами. Доброго дня ще раз. Ми всіх вітаємо святом, самим гарним святом весни з Днем перемоги. Всім здорового і мирного неба. Якщо кілька слів про себе, ми дитяча бібліотека, обслуговуємо дітей мікрорайону. Наше місто, місто Хмельницьке має понад 200 тисяч жителів, понад 300. Сьогодні у нас присутні густ головний спеціаліст управління культури і туризму Прокупенко Саланіва, заступник директора ЦБС Хмельницька Елла Вікторівна, головний методист ЦБС Сімкова Села Володимирівна, а також ветерани Ширін Іван Михайлович, учасник бойових дій, полковник, і Івченко Іван Степанович, учасник бойових дій, полковник медичної служби. А також у нас у гостях сьогодні учні 9 класів загальноосвітньої школи номер 21 нашого міста, наші сусіди, наші друзі. Добре. Дякуємо, дуже приємно з вами познайомитися. Зараз я б хотіла передати слово для привітання заступнику директора по роботі на СБС Бакаєвій Надії Михайлівні. Доброго дня, шановні колеги, дорогі ветерани. Щиро вітаємо всіх вас з наступаючим святом. Це дійсно свято, яке об'єднує всіх нас. І цей день буде цікавим сьогодні для кожного, хто присутній на сьогоднішній зустрічі. Нам буде цікаво познайомитися з вашими ветеранами, почути їхні думки про пережиті і плани на майбутнє. А вам, мабуть, буде цікаво побачити наших ветеранів і спілкуватися з нашими працівниками. Тож давайте будемо спілкуватися для подальшої цікавої співпраці. Зараз я б хотіла ще передати слово голові ветеранської організації нашого району. мы Миколе Степановичу. Добрый день, уважаемые коллеги. Наша ветеранская организация на данный момент насчитывает в своих рядах более 6 тысяч человек. Из них участников боевых действий, которые непосредственно принимали в участие в боевых действиях, на данный момент осталось всего лишь 64. Четыре из них сидят вот сейчас с нами вы их видите. Это наша гордость, это наша слава, это наши учителя, это наши, наследие, это наш пример, который мы берем пример в своей жизни. 9 мая – это праздник Победы, это народный праздник, и мы его постоянно чувствуем на высшем уровне. По подготовке к проведению 370-й Победы 70 й годовщины Великой Победы в нашем районе было проведено много мероприятий по чествованию ветеранов. В частности, мы провели смотр конкурс на лучшую работу первичной ветеранской организации. Мы провели акцию совместно с библиотекой «А мы ту и славу с где были записаны все воспоминания ветеранов войны. Мы провели подворный обход всех ветеранов. проверили их запросы, узнали их запросы, нужды. И много-много-много мероприятий. Они проводились и в данный момент проводятся. Допустим, вчера мы провели такую дружескую встречу с ветеранами за фронтовыми, программами, с кашей, с песнями, с танцами. Ну, мы чтим ветеранов, помним им, что... И беспокоимся о них. Поэтому 9 мая для нас ⁇ это святой день. И мы всегда с гордостью говорим о наших ветеранах. Мы желаем им всем крепкого здоровья, не только нашим, но и вашим, Все, всем ветеранам в нашей бывшей необъятной Родины Советского Союза которые завоевали нам эту великую победу и подарили эти счастливые, радостные дни. Поэтому я всего сердца, от всего нашего ветеранского коллектива, ветеранской организации, всех поздравляю с наступающим праздником Днем Великой Победы. Желаю всем крепкого здоровья, долгих лет жизни, чистого мирного неба, и чтобы в нашей жизни было все только хорошее. А все остальное осталось в и никогда о нем не вспоминали. Праздников у вас, дорогие наши товарищи, наши побратимы, наши друзья. Спасибо. Шановні колеги, будь ласка, я передаю слово вам та вашим гостям. Ну, напевно, що я надам на слово Івану Степановичу. Іван Степанович. Іван Степанович. Іван Степанович. Добрый день, шоу коллеги, боевые друзья. Я Ильченко Иван Степанович, участник боевых действий. 56 -го в 56 году пропорвали в контрреволюционном мастерстве в Венгрии и участник событий у Чехославки в 68 году. Великая Отечественная война, когда окончилась, мне было всего 10 лет. Я ее знаю по своим, так сказать, мне три старших брата и те, участники Великой Отечественной войны, мы, и, к счастью, все обратились. Мы тогда были школьниками, в школу ходили начальные, начальник Бесяком, у нас тетради, но мы преодолели все свои трудности эти, закончили среднюю школу. Я, например, закончил Киевский медицинский институт имени академика Бурбольца, 20 лет прослужил вначале в начале советской армии, а затем, в военных силах Украины, звание правительника уволен из запасов. В настоящее время я работаю у ветеранской организации в своей части и, и, и встречаюсь с молодежью и рассказываю о Великой Отечественной войне. Потому что она дарила нам такой след и столько наших в землю положила прошло уже 70 лет, живым не верится, что они живы. С праздником вас, дорогие боевые братья и всего же праздник не лучше в вашей жизни. Добрый день. Здоровенки были. Перед вами Шуринов Иван Михайлович. Командир спецназа, значит, полковник в отставке, что он должен сообщить? О той работе, которую вы рассказали сейчас, значит, Хмельницкий город тоже самое проводит все мероприятия по воспитанию молодежи, особенно школьников, дальше студентов мы рассказываем истинную правду о Великой Отечественной войне. Не Второй мировой, а Отечественной. Вы же сами знаете о том, что почему Отечество? Потому что воевали, начиная от 17 лет до 60 лет. То есть дед, сын, внук и правнук, которому правнук в 17 лет, а уже Пришлось ему воевать. Что единственная сейчас неприятность такова, что когда-то ведь мы, ветераны, ели с одного котелка. И не только, допустим, русский украинец, а узбек, татарин и прочее. А тот котелок, вы знаете, был на четыре человека. Вот четверо мы и ели. Такая была дружба, такое было взаимодействие. Вот. И сейчас мы, конечно, пытаемся рассказать историю возникновения этой войны, причины этой войны и ход. Я сейчас хочу показать школьникам, значит, у меня есть план, схема плана Барбароса, где расписано, начиная от Черного до Балтийского моря, и что захвачено. Значит, в основном, в основном, Городской совет ветеранов. Я являюсь заместителем городского совета, председателя городского совета. Значит, мы в основе своей собираем председателей первичных организаций, ставим их задачи для того, чтобы была тесная связь, особенно учебных заведений. Вчерашний день наш город решил отметить День Победы. Значит, собрались представители войсковых частей, солдаты, сержанты, офицеры, затем участники боевых действий, инвалиды войны, участники войны, значит, собрались так и провели беседы, встречи, затем были приглашены председателем городского совета, значит, в здание, где прошел концерт. Концерт прошел очень чудесно это, может, вам и приходилось когда-то встречаться, это наше казачество. У них очень сильная танцевальная группа, хорошие оркестры, хорошие голоса. Значит, что хотелось мне и нам, хмельничанам, это тесное взаимодействие, чтобы как можно быстрее закончилось вот это вот э, военное событие в мирное время чтобы мы опять были такими же друзьями, которые мы, которые мы были и которые мы есть. Мы сочувствуем и сожалеем о том, что произошло в вашей и, и Донецкой области мероприятии. Ну, а сейчас в конце я совет, э, поздравляю вас с наступающим праздником, День Победы. День Победы мы ждали очень долго. Так, Значит, желаю крепкого здоровья всем, не только участникам, всем там присутствующим и родственникам. Значит, самое это главное, чтобы был мир. А коли будет мир, то будет и счастье. Спасибо за внимание. Коллеги, вам слово. Так, дуже дякуємо за цікаві розповіді. А зараз я б хотіла надати слово нашому ветерану Великої вітчизняної війни, милобокову Середу Дякую. Уважаємі хмельничани, земляки, побратими Великої Отечественної війни. Я извиняюсь, что называю вас земляками, потому что у нас общий язык и общая земля. Между нами. Так что позвольте приветствовать вас наступающим праздником всемирно-исторической победы в Великой Отечественной войне советского народа и Германии. Поздравить вас и пожелать хороших успехов в вашей жизни. Мирного неба у вас над головой, чтобы оно не исчезало никогда. Здоровья, благополучия, тепла и солнца на вашей земле. Ваша земля, Минская земля, очень интересная, очень богатая. У нас в Москве проживает много ваших земляков с Красиловского района. Это, это очень замечательные люди. И очень хорошо поддерживает ну, вас именно, как своих земляков в наших краях. Но, ну, и пожелать вам. Пожелать всего доброго, всего хорошего. И тут мы, конечно, Николай, Николай Степанович, наш руководитель, мы называем по фронтовому наш ветеранский батя. Я служил в 23-м танком корпусе. Был командиром корпуса генерал лейтенант Пушкин. Может быть встречались танкисты, слыхали? Євген Григорович Пушкін. Погиб. Миколаївської області, баштав. новий бух Баштанка в этом районі. Охоронен генерал Пушкин Дніпротитровський. З другим генералом командиром корпусу став Ахманов Олексій Григорович. Татарин, казанський татарин, богатир мужик, отчаянний. принимал хорошие решения при самых тяжелых ситуациях боевых действий. И очень ответственная операция боевых действий припала нашему корпусу освобождать и занимать город Будапешт за Дунаем и бои на, на В правом берегу Дуная на озере Балатон посредственно боявся город Всекишний Хервар. Знаменитый он на сьогоднішній день, день был в советское время, що выпускал хорошие, комфор комфортабельные автобуси и карусы, которые курсували по всій нашій Украине. Ну там мы, конечно, сражались очень сложных боях. Приходилось до того, что танкисты, механики-водители Т-34 выходили на Таран с немецкими танками. Даже сам генерал Ахманов удивлялся, брали, брали на себя командиры танков, механики-водители брали на себя ответственность принимать таранный бой. Танковый таранный бой. Я говорю, ты что это Сейчас уже боевые средства израсходованы были, значит, таран. Потому что заметили и знали наши танкисты, что Т-34 это самый маневренный, самый боевой танк. В ну и, наконец, вам скажу, что спасибо вам, что вы есть. Как говорят, дай Бог, чтобы вы жили здоровы. Благополучия вашим семьям и всему населению Миницкой области. Область ваша исключительно богата. По, по, я очень открыл слушатель нашего радио как рассказывает, самая богатая область по всем видам урожайности. По всем видам урожайности самая богатая область на нашей Украине. Спасибо вам. Добра еще раз. Благополучия, здоровья и прекрасно отметить день нашей великой общей победы. Праздник победы – это праздник всем праздника. Праздник победы Великой Отечественной войны – это супер праздник. Супер праздник, который обеспечил планету. Вот гитлеровская оккупация, вот коричневые чумы, мы обеспечил мирную жизнь всей планеты на протяжении 70 лет. Ну, получается так, что локальные, конечно, конфликты вооруженные возникают. Это, наверное, так и надо. Ну, потому что мы живем в разных, разнополярных, так сказать, идеологиях. Так что без этих полярных потоков э, не, не обойтись. Ну мы будем переживать, терпеть. У нас на Украине, вы знаете, две области объявили себя какими-то отдельными. ЛНР и ДНР. Ну что там получается, сообщается. Наша э, радио, журналисты сообщают ежедневно, каждый, каждый день события. этом. Ну, нічого там хорошого, нічого немає. Всього доброго вам, удачі, здоров'я, і ще раз здоров'я і творческих успіхів вам, давайте. Дякую вам, саме. Здесь Дякуємо. Колеги, можливо, у вас ще будуть виступаючі? я би зараз хотіла надати слово головному спеціалісту управління культури прокопенку з екранівання. Європейської колегації виходу від української культури туризму української міської ради.

нашей продажей, парамодной и спельной заходы с подстаткованием нашего дня места, который будет завершаться в вересне 2015 года. И хочу сказать, что мы очень рады да, к вашему передействию. Мы очень рады познакомиться с вами. І нашим часом ми дамо три пропозиції. Хочу повідомляти, що в е, місті прикінці травня делегація з міста Хмельницького буде в Старобольську. Можливо, якщо буде запрошені, наприклад, працівники е, центральної бібліотеки системи, що управління культури особисто буде запрошені, не можна підійти. Я знаю, що це не так далеко, і до, до Ровсковська. Э, то что это будет э, такой у нас э, мастерский такой марафон, будут принимать все участие э, противники не только управления, а и э, э, мастерские наши силы, наши лучшие коллекторы можно поедут, э, и выполнавцы, то э, мы, будем еще щели... Вы думаете, что все дверя будут бачить у вас, я думаю, что вы будете видеть что наши коллективы тоже будут э, задоволены. Э, и хочу еще раз приветствовать вас с великой победой. И э, думаю, что мир на нашей земле, э, вы колись были часы, когда вы его выбрали. Сейчас вы мир на земле наши молодые, молодые на хлопцы, им там мир. И Всім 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 нам світлого на неба і, і святої великої перемоги. Дякуємо. Дуже дякуємо, дякуємо за запрошення. Ми також поздравляємо всіх з цим світлим святом, святом великої перемоги. Наша зустріч підходить до кінця. Я дуже дякую. Працівникам бібліотеки і шановним ветеранам, які завітали на нашу зустріч, дякую за співпрацю і маю надію, що наша співпраця ще продовжиться. Будуть якісь інші теми для спілкування. Ми дуже раді нашому знайомству. І, в свою чергу, хотілося б запросити і вас. До наш в наш район. Якщо буде така можливість, ми вас будемо чекати. Дякуємо на все добре, дуже дякуємо. Нам також було дуже приємно з вами познайомитись. Ми ще раз вітаємо вас з цим брастовим світлим святом перемоги, всім миру, здоров'я, світлого неба і всього вам самого самого найкращого. Будемо сподіватися на подальшу співпрацю. Всього вам доброго і дякуємо, що ви нас знайшли і що я ще вами зв'язалися. Всього найкращого, до побачення. Дякуємо, до побачення.